Ну что, поехали. Вот, я еду по тротуару в данный момент, и вы видите, почему я еду по тротуару. Меня всегда мучает совесть при движении на велосипеде по тротуару, и я ничего не могу с этим поделать. Но, как вы видите, причины объективные. Вот, добрался. Я решил все-таки у деда взять велосипед. У меня что-то с колесом какие-то проблемы. Все время оно спускает. И я решил как бы вот так вот. Что-то 10 километров, что ли, в одну сторону я проехал. Ну, нормально, нормально. Вот, решил запалить костерок. Собственно, да, местечко, мягко говоря, не очень живописное. Но, как видно, народу 0,6. Вот, собственно, именно это и был главный критерий выбора. Поэтому я вот это место и выбрал, что здесь нет народа. Абсолютно нет народу, как бы ему здесь ничего делать, там и на лодке не сойти, и как бы, ну, соответственно, никак не рыбачить, ничего, купаться сейчас вроде как сезон закрыт. Вот. Вытряхиваю пожитки, вот, вытряхиваю все, что удобно. Велосипед с корзиночкой, это прям вот дрова привез, дрова опять привез, опять я, ну тут не скажешь, в лес со своими дровами. Вы видите, что здесь как бы не лес, здесь дров нет. Вот, поэтому, собственно, я вот даже 2 пакетика дров. Вполне себе, я думаю, правильное решение. Поскольку вариантов особо нет. Да, камера, вот так вот все, вот в таком формате будет весь видос. То есть, как бы, как это, горизонт. Вот не выставил опять горизонт. Надо штатив все-таки собраться с мыслями и заказать себе штатив. О, кружечка. Ждем. Что там? Фонарик. Вот эта куртка, она бесценная. Там карманов. И у меня что только с собой нету. Фонарик зачем-то взял. Зачем, объясню. Потому что я думал, что я не успею засветло. Вот. Жидкость для розжига костров. Она мне опять же пригодилась. Забегая вперед, скажу. Газеты. Газеты тоже пригодились. Разжег я с помощью их. Вот, собственно, чаек. Будем пить чай. А почему бы и нет? Да. Вот, поэтому горизонт я не смог выставить. У меня нет штатива. Надо штатив. Я говорю, надо собираться с мыслями и покупать. Вот. Надо. Я понимаю, что надо. Я понимаю, что вот это смотреть невыносимо. С точки зрения экспозиции полный провал. Но я старался кайфануть от этого, от этих съемок. И я действительно, опять же, еще раз говорю, я кайфанул. Что на прошлом костре, что на позапрошлом костре, что сейчас я кайфанул как следует. Поэтому да, это криво снято, да, это невыносимо смотреть. Но для меня это воспоминания теперь останутся на всю жизнь. Вот. Поэтому как бы это пафосно, конечно, не звучало, но это именно так.
разложил дровишки. Да, и по штативу, что я боюсь. Вот эти штативы, там, камеры и все вот это вот оборудование. Штативы, я думаю, что они все под камеры как раз таки, не под телефоны. И я вот это не понимаю по картинке, как там что крепить. Мне нужно вживую это смотреть. Вот. И потом по камере я вот думаю. Я сомневаюсь. Ну, купил я камеру. Там, сколько там? 7000, да, на Авито. Хорошо, я ее купил. А дальше что? Я отснял материал, выгружая его на телефон. К компьютеру мы вернемся. Выгружая его на телефон, а он, собака, может написать, что неподдерживаемый формат. И что мне с этим счастьем делать? Это первый вопрос. Второй вопрос, собственно, с компьютером. Я тут с корешем, который волокет по этой теме, по теме там монтажа и вот этого всего. Я ему говорю, давай ко мне установи какую-нибудь программку. Программку для монтажа. А он мне такой, ну давай, установлю. Устанавливает. И программка, что вы думаете, не запускается. Вот. У тебя комп старый, да, у меня комп старый. И как бы, что с этим счастьем делать, я не совсем понимаю. Вот. Запущу я эту программу, не запущу. Откуда я могу знать? Ну, то есть, куплю я себе, допустим, камеру. И где я с ней буду работать? Ни в компе я не могу работать, ни на телефоне я не могу работать с этим видеоматериалом. Непонятно, что делать, как жить и как быть. А тем временем костер развелся, разгорелся, скажем так. Разводятся в ЗАГСе. И вполне себе интересно горит. Вот еще чем мне здесь нравится, здесь, видите, щебень, камни. И как бы, конечно, есть опасность того, что там трава загорится. Но я как-то старался, и чтобы не попадало ничего. Хотя было пару моментов, когда я испугался довольно-таки сильно. Ветер все-таки дует, но он не такой сильный. Но он все-таки есть. Да, дует. Вот опять же горизонт не выставил, но костерок довольно-таки хорошо видно. Вполне себе. Опа! Момент истины. Сейчас будем чай заваривать. Чё ты не снял крышку, да? Ну вот что-то не снял крышку. Если бы я снял крышку, это был бы не я. Должны быть какие-то препятствия. А потом, пока снимаешь крышку, может вода разлиться. Ну, не вся, но зачем мне воду терять? У меня ее и так нет. Опа. Вот поставил. Пожалуйста, все. Сейчас будем ждать, пока закипит. Вот. Пусть себе стоит. Вот, любуемся костром, любуемся водичкой, которая должна закипеть. Обязана просто. Видите, нет никого. Нет никого и быть не может. Так, я вот сейчас смотрю на график.
который у меня тут запись идет. И как бы мне вообще переписывать не пришлось. Да. А костерок тем временем шает. Это вообще прекрасно, что я в очередной раз выбрался, и надо сказать, я стал выполнять свои, ну не то чтобы обещания, а воплощать, скажем так, свои планы. Вот, потому что я все планирую, что-то планирую. Вот. Ну и костры планировал. Вот один был, говорю, ну дай бог это будет не последний костер в этом сезоне, а то в этом сезоне, как в прошлом сезоне открыл сезон костров, ну и закрыл тут же. Вот. А в этом сезоне это уже второй костер, я прошу это отметить, так сказать, что я все-таки, да, все-таки вот нашел в себе силы и, собственно, выбрался на природу. А тем временем вода закипает. Или еще не закипает. Ждем, пока закипит вода. Я вам сразу скажу, честно скажу, что это самый вкусный чай был в моей жизни, потому что он вот таким образом добыт. Походный в жизни у меня опыта нет, можно сказать. Поэтому я радуюсь как ребенок там костру вот этому. Вообще тому, что я выбрался. Я действительно радуюсь как ребенок, и это правда. Ну, то есть я ничего не играю, мне как бы незачем. Да, бесконечно можно смотреть на три вещи. На огонь, на воду и как другие люди работают. Огонь и вода у нас присутствуют. Работают, пускай работяги где-нибудь подальше. Не хотелось бы их лицезреть, ибо быдло все портит. Вот вода закипела. Да, только я не учел одного. Кружка-то. Как вы думаете? Что? Правильно, кружка, блин, горячая. И я как бы, ну, вот еле-еле мне удалось ее снять с костра. Думал, это вообще не получится. Нет, получилось. И довольно успешно. Я практически ничего не расплескал. Чудесный чаек, чудесный костерок. Хотя вот так с виду и не скажешь, что костерок чудесный. А чаек, я вас уверяю, это лучшее, что я пробовал в своей жизни. Потому что он походный. А что касается моего походного снаряжения, оно где-то есть, я, блин, не помню, куда я его засунул. Но я нашел термос уже после того, как вернулся с похода. Ну, типа, нальешь чай в термос и, собственно, нет, это не то. Чай должен быть добыт вот таким способом.
Вода должна быть кипячена. Есть такое слово. Скипячена. Разогрета на костре. Доширак, если он есть, он должен быть запаренный на костре. Вот. И только тогда это будет считаться настоящим походом. Ваше здоровье, господа. Иначе это все не имеет смысла. Все эти условия, походные условия должны быть походными условиями. И это говорит человек, который едет в лес со своими дровами. Ну вот так вот, да. Здесь я, конечно... Ну, я объясняю, это нормально, я считаю. Чем бы я сейчас тут костер разводил, если бы я дрова с собой не взял? Ехать на место прошлого костра, я больше чем уверен, что там было в этот день было предостаточно. Поэтому орали бы, мешали, и я бы нормально бы не кайфанул. Я вообще бы не кайфанул, поскольку не кайфуется мне, когда быдло рядом орет. А это большая проблема в наше время. Быдло это очень плохо. Вот небо, ни тучки. Я только уехал и дождь зарядил. Да, полюбуемся на небо и ручку от руля, и кусочек руля от велосипеда. Чё бы нет. Ну так я считаю, вот это неплохой кадр. Если бы не руль, мы сейчас говорим о экспозиции именно. И, наверное, надо было подальше встать. А так, да, это опять же не ровный горизонт и все такое. Но вот неплохой кадр. Тут я тоже считаю, что это неплохо. И это неплохо. Вообще молодец я. И я, кстати, не нашел в настройках программы, где Kinder. Я не нашел в настройках программы, где корректировать горизонт. И как видите, хотя я не знаю сейчас, что вы видите, но я подозреваю, что здесь может не быть водяного знака. И это круто, если его не будет. И научился обрезать без огрызков, без обрезков. Насколько это возможно. Если это где-то здесь есть, то это исключительно потому, что я забил на это все. Потому что монтаж у меня занял около 3 часов. Монтаж около 3 часов. Вот я не знаю, удастся ли озвучить это все с первого раза. Картошечка, про которую я потом благополучно забыл. Но здесь мало углей. У меня одна там что-то сгорела, а про вторую я забыл. А сколько их было? 3, наверное. Мало углей, какая нафиг картошка? Да, но тем не менее. Пожалуйста, дымно. Вот это меня напрягает, что дым и как бы... А тут совсем недалеко от трассы, несколько метров буквально. Это меня тоже немножко... Но, с другой стороны, совсем немножко. Потому что я, когда вот это все делал, я правда отдыхал. И сердцем, и душой, и меня как-то это все не колышало. Единственное, я говорю, немножко по безопасности я заморачивался. Вот, в остальном же... Ну вот нафиг ты сюда картошку кинул, кто так делает? Во-первых, углей нет, во-вторых, в костер, в огонь прям. Вот, еще и бумага тут это...
Да, но тем не менее, так это все организовано. Да, это не очень с точки зрения экспозиции, это не очень с точки зрения озвучки. Я сейчас говорю вот как ролик по, ну, видео, как для зрителя. Во, во. Начинает раздуваться, как я этого долго ждал. И сейчас, и тогда. Может создаться впечатление, что я смотрю, озвучиваю и смотрю это как бы в первый раз. Но нет, не в первый, во второй. Во, пошло дело. Вот это я понимаю, вот это костер. Вот это то, ради чего мы здесь сегодня с вами собрались. Доставай гитару. Желтую. Да, кстати, хотел научиться играть на гитаре, но не судьба. Просто тупо усидчивости не хватило, как и на все. Но в то же время с блогерством я что-то буду делать, вот что-то нужно предпринимать. Программа минимум купить штатив, программа максимум купить камеру и научиться с ней обращаться и потом на телефоне монтировать. Видишь, надо, если покупать камеру, нужно покупать нормальный телефон. А сейчас на все это сразу деньги тратить, я все это куплю и денег у меня не останется. Стоит ли оно того? Что-то как-то нет, наверное. Вот тоже. Я думаю, что вполне себе это нормальный ракурс. Ну, мы не берем тот факт во внимание, что телефон лежит на камнях на земле. Вот. И издалека я как будто бы чуть ли не на костре сижу. Но как я кайфую в этот момент, вы бы знали. Это непередаваемый кайф просто. Да, вот на этом пепелаце я приехал. Надо сказать, совсем неплохо он идет по асфальту. Вполне себе. Я думал, будет гораздо хуже, гораздо тяжелее. Но нет. Все прекрасно. Ну, куртка. Куртка это прям... Обожаю ее. Чаю, кстати, одну кружку хватило, я даже больше не запаривал. Вода хотя была, но чаю я не запаривал и предпочел использовать эту воду для тушения костра. И я думаю, не зря. И не знаю, и не могу передать эти ощущения, которые я испытывал. О, похаваем. Банан. Бананы, блин, вот с одной стороны классно, с другой стороны их надо реализовывать сразу. Это просто быстро они выходят. Имеется в виду за срок годности, скажем так, выходит. Очень вкусно. На природе действительно все приобретает тройной вкус вообще, потому что это и на велосипеде я ездил, мне ясно. Кстати, надо будет прокатиться на мой столик.
в нескольких километрах от дома, тупо чтобы пожрать на нем. Там, где я вам показывал, там ремонт делали у меня недалеко, дорожники. Значит, ремонт сделали, там на пятачке стоит столик, и они его, собака, сломали. И уехали. Я очень расстроился, потому что я любил там сидеть. А потом смотрю, и столик появился. Думаю, вот это кайф, вот это молодцы. Я было не худшего мнения. А тем временем подкинул щепок. И, собственно говоря, продолжаем трапезу. Банан скис, и я его не доел. Но то, ради чего я сюда приехал, сбылось. Если есть на свете счастье, то это вот подобные посиделки. Что касается непосредственно костра, непосредственно костер, я попробую в следующей покатушке. В следующем, ну, я не гарантирую, что в следующем видео, потому что погода портится. Я вот прям успел, прям вот вскочил на подножку уходящего поезда. Если будет следующий костер, а он будет непременно, я его постараюсь сделать прям побольше, прям хороший, прям вот, чтобы он прям горел, чтобы это все прям ярко было видно. Вот. Ну а сейчас пока вот так вот. И тем не менее, вообще ни о чем не жалею. Вообще супер времяпрепровождение, прям сам себе завидую, опять же. Костры — это тема. Спасибо тем, кто советовал мне это сделать. И вот опять же с такой съемкой, с такой озвучкой. Правда, это муторное дело, я имею в виду вот такую съемку и озвучку. Это очень муторно все. Но оно того стоит, действительно, да. Это другой маленько все равно уровень. Не будет эти все отвратительные видосы, и этот видос в том числе, я оставлю, я никуда удалять, никуда скрывать его не буду. И если я буду развиваться, а я буду развиваться, потому что я готов развиваться вот в плане видеосъемки и видеомонтажа, то когда-нибудь потом, лет через 5, 7, 10, 20, я буду смотреть на это видео и, ну, и смеяться. Как это было паршиво. Ну, то, что это паршиво, я и сейчас вижу. Вот, для этого не надо какой-то опыт приобретать, чтобы понять, что сейчас вот это вот паршиво. Но, тем не менее, через несколько лет, если я тем более буду освою технологии новые, то это будет выглядеть еще смешнее. Да, тушим костер и потихонечку закругляемся. Воды, кстати, хватило та, что вот у меня в бутылке осталось, в бутылках. Я даже к озеру не спускался. Вот такая история.
Ну, говорю, кайфанул я по полной программе. Надеюсь, что вы кайфанули от просмотра. Хотя... Ну, если вы смотрите до сих пор, то, наверное, зачем-то вы это делаете, зачем-то вы это смотрите. Контрольный пролив. Ну вот здесь я правильно сделал, что крышку не снял. Ну и, собственно, все, закругляемся. The end, как говорится.